Хайликун достар, добрый день, друзья. Астма нам не грозит. Может подумать об этом любой человек, который кашляет, который слышит, что другие люди астма болеют. Друзья, я вам хочу сказать, в свое время я тоже об этом думала, когда встречала людей, слышала, что они астмой болеют. Но, к сожалению, от этого никто не застрахован, тем более те, кто болеет аллергией сейчас. Те, кто болеет уже кашлем, у кого ринит, гайморит, у кого бронхит, хобл, задумайтесь, когда вам говорит об этом человек, который прошел и знает, что такое астма. Почему я сейчас затрагиваю эту